Стучит, гремит, на пороге стоит. Давайте посмотрим события ближайшего времени. Какие-то закончатся проблемы. Серьезные проблемы. Проблемы какие-то связанные с финансами и с конфликтом внутри дома, внутри семьи. Да, здесь две ситуации сложные были в жизни. Так, по работе добьетесь результата, улучшится финансовый поток. Молодцы, причем собственным трудом, собственными талантами сами возьмете и получите шансы, которые вы хотели. Какое-то, возможно, официальное оформление, это может быть работа, да, официальное оформление, может там, я не знаю, сделка какая-то, получение наследства, все что угодно, купля-продажа, но вот что-то такое приятное будет, и это связано с бумагами, деньгами, с оформлением каких-то документов. Но денежка однозначно, финансовый поток улучшается в ближайшее время. Вот что стоит на пороге. Так, дальше. Вот по личным отношениям. Здесь все очень сложно было с мужчиной. Очень много эмоций, конфликты. Но благополучно все завершится. Семья будет или сохранится, или она будет однозначно. Отношения загармонизируются однозначно, и вы получите статус, девочки, статус стабильной жены. Знаете, это когда женщина наполнена, когда у нее все в семье хорошо, когда она вот и защищена этим наполнением, этой энергией. То есть вы будете на своем троне, в своей семье, или вы выйдете замуж, и это скоро случится, да, или в вашей семье все будет очень гармонично. Мужчина рядом с вами, мужчина склочничать, скандалить, конфликтовать перестанет, потому что сложный характер у мужчины. Найдете точки соприкосновения, отношения здесь очень быстро как-то сгармонизируются. Вы даже сами не поймете как. Вот сгармонизируется. У вас победа стучит и гремит, и на пороге стоит победа и в финансах, и в личной жизни, в семье. Но магия у вас тут была. Была магия, кстати, на мужчину. Да. Поэтому мужчина и вел себя. Рассорки вам делали, девочки, рассорки и остуды, чтобы отношения ваши убрать, поэтому слез и пролито было столько. Но вот на данный момент это уже ушло, или вы почистились, или она уже просто перестала работать. Поэтому здесь я вас поздравляю, все по справедливости, все будет восстановлено в личной жизни. И денежка придет.